Давно у нас не было таких красивых каминов. Камин называется Бетховен. Обратите внимание на строгие классические формы. Американский кабинетный стиль. Мне кажется, такой вот мужской солидный камин. Камин мужской, а покупают его в основном почему-то девушки. Ну, видимо, своим мужьям. Наталья Юрьевна, вы бы своему мужу купили такой камин? Конечно. Видите, я вас не обманул. Как обычно, под видео будет ссылка. Размеры, цвет мы делаем любой. Очаги мы тоже делаем любые. Пожалуйста, звоните, пишите. Сделаем и вам.